Привет! Так! Это, Это... шин! Эк... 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 Так. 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 Все делается Привет. очень просто Обрызгали Лучше не теряем Алло! Здарова! грязь собирает сразу. Продемонстрируйте нам тряпочку. То есть вот грязь собрали. Ну даже этот практически был чистый. Ну, можно грязное вот, крыло, то есть в принципе можно без воды можно помыть машину буквально за 20 минут. вот смотрите, вот такая поверхность создается даже вот мы ставим вот, вот она есть. То есть суть в чем? Это сделано на основе кокосового масла. То есть кокосовое масло, оно образует нанопленку, тончайшую пленку на кузове, покрытия Вот. Ну чтобы эффект продемонстрировать, вот, пожалуйста, посмотрите, вот автоэмаль. Обычный автоэмаль, да, который красит. Все что угодно. Все. Сейчас принесу в другую. вернешь не видно там все солнце ну вот это немецкая черная крутая снимать. открываю открывается открываю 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 было открываю было вот покрасили, сейчас все, можем покурить, пушка она возьмется. А все Алло. уже, она моментально сохнет, да? Все, взялась уже. Да. Что мы делаем? <свист> все может быть. Вот а? сухая мойка. мыты без воды, то есть. Слушай, сейчас мы там решаем, что есть, что у меня сегодня наберет, он будет делать для меня. Но. Да еще сейчас мы просто ее стираем, то есть. Люди уже звонят и спрашивают, что вы там делаете. Готовы вам дать автомобиль. Смотрите тоже. Ну, да. Никакой гудрон, никакой там смола, ничего, все. Эти все комары, мошки там, все это ерунда. Но это если перед этим было обработано Конечно. А, если я буду, да. Да, то есть эта это, пленка, она все защищает от всего. молодцы американцы, что, умеют вещи делать. Это американская что? Да, это чисто Америка. Это Америка, компания Forever Freedom International. Они только у нас открыли офис в Москве в середине апреля и начались продажи, сертифицировано все нормально. Вот Александр, и, в принципе, официальный дилер мы в компании. Есть у Перми, Каперского Не, ну это очень серьезно. Конечно, серьезно. Представляете? Он же покрасил реально капот. Конечно. Сними людей, ты что не видел? Уже сняла. Вы уже в истории? Интересно. Да. А мы уже там. Мы уже с вами. При вот когда мы разбрызгиваем, даже вот скажи вот, дальше, да? чем все на тряпку собирается? Она не размазывается? Вы что звонили из дома? Да, Рустам звонил что он делает. А Он что, здесь живешь? Да. Нет, другой Рустам, не наш, который у нас работает. Прям. А? Ладно, это мы сейчас подотрем. Я просто покажу, допустим, вот крыло грязное да, у нас? Вот. Нам не надо денег на мойку, отдавать там 300 рублей, если у нас машина там просто пыли или небольшой грязи. Просто мы это все аккуратненько собираем. Вот она Опять грязь песок. А, он а песок плен. дело в том что каждая песчинка вот эта же пленка и оболочка об, обволакивается он уже не царапает уже не царапает нет но ну мы не нажимаем мы собираем просто ее нажимать то не надо это Вот аккуратненько ну такое уже не надо это конечно лучше отбить сначала ну, вот. а так вот и на мойке помылся Два часа проехала, она вся в пыли у тебя, да? Угу. Ну, день-два она вся в пыли А, получается, вот машина проще всего По-моему, вот эта штука обработала И да. с нее грязь, да. грязь ли, С это... ней ничего не прилипает Да, не ничего грязь не прилипает, ни прилипает. Потом ни просто сухой грязь. тряпочкой просто это разотрешь И все, у тебя вот смотри, вот она что? Просто... А с ту воском у тебя полировку? Понимаешь? Вот она блестит, вот Можно бриться в ней уже сейчас и эта штука флакон 2000 машины закончим на одну машину а здесь а машина 10 точно ну это, это цена розничная можно по оптовой цене взять есть, все просто там 30 долларов стоишь делецкое соглашение и у тебя 50 процентов скидки даже больше там на делеской цене он что-то рублей 800 стоит У меня телефон есть. Если что, записи куда может нам приезжать.